Чимало криворіжців добре пам'ятають бурхливі події як перед будівлею міськвиконкому, так і у сесійній залі. <плес> Тож сьогодні навіть дещо незвично бачити сесійний зал порожнім. Як зізналися працівники виконкому, сьогодні вже трохи довели приміщення до ладу. А от вчора картина була куди гіршою. Мусора було багато, і бутилки були. и бумаги очень было грязные много, мешки были, стаканчики были. Все это то, что, все то, что здесь они приходили, вот здесь стоял большой казан, который раздавали пищу. Эта сажа вся была там на ковролине у нас. Залито кофе полностью, ковролин, большие пятна там, их видно все. Сломаны центральные двери. 30 человек у нас было, Четыре часа мы вчера только перемывали кресла, трибуны, флаг даже сломан был. В Днепропетровской области. В зале мы обнаружили 26 кресел, которые имеют повреждения. И они все такие. При минусовой температуре вентиляция не должна работать. Люди включали вентиляцию при минусовой температуре, чем самым вывели ее со строя. Перевытрачено лимиты электроэнергии. Где-то около 10 тысяч гривен потрачено как бы только на э, одну электроэнергию. Корпус микрофона поврежден, видно повреждены провода внутри. Микрофон физически не работает. Также не работает целый ряд самих пультов. Где-то разрыв э, в цепи. Также вот в этом оборудовании была выломана кнопка э, выгрузки-загрузки CD. Не выводится видео на экран с места, когда депутат выступает, он выводится на светодиодный экран, на данный момент он не выводится. Программное обеспечение, которое отвечает за наведение камер на места депутатов, не работает. Если мы не справимся со своими силами, то нам придется привлекать специалистов научно-технического института РАДА. Будівля виконкому це обличчя міста у певному сенсі, вважає секретар міської ради Сергій Маляренко. А нині стан приміщення зовсім не презентабельний. Поки що конкретної суми збитків немає, оскільки спеціальна комісія продовжує роботу, але вимальовуються цифри із п'ятьма нулями. восстанавливаться это будет опять таки за бюджетные средства а вы понимаете что бюджет формируется со всех жителей нашего города и он является как бы собственностью всей громады места придется много поработать с тем чтобы восстановить зал ну как прежде наверное он уже не будет но хотя бы вернуть ему работоспособность как в электронике так и во всех других вещах Особливо важливо, аби запрацювала система голосування Рада. Вона досить унікальна. Навіть не в усіх обласних центрах депутати забезпечені такою технікою. А наявність цієї системи дає можливість прослідкувати хід голосування. Депутати забезпечені додатковими матеріалами, мають регламент та перелік питань пленарного засідання. Тощо до нинішніх часів 10 років поспіль рада працювала без жодних проблем. Додали клопоту пікетувальники й охороні міськвиконкому, адже першу хвилю агресії разом з міліцією довелося зустрічати саме цим хлопцям, та й потім ніколи було розслаблятися. Люди, які приходили вирішувати свої питання служебна і лічна вопроси в мерію. вони боялися в принципі, сюди приходити. Потому что тут неизвестно, какой народ находился. Вели они себя, как ну, некоторые неадекватно вели, то есть непонятно, что они сюда приходили, зачем, почему. И все время приходилось за ними, так сказать, наблюдать. Особенно по ночам приходили разные. Події та наслідки дій пікетувальників широко обговорюються громадськістю міста. І, здебільшого, ставлення до таких радикальних дій негативне. Голова громадської організації Захист честь довіра, колишній начальник кримінальної міліції Віталій Заложний має власну професійну думку. Я, як Якби правоохранитель, прежде всего, ніколи не приїхав, та й любов, я думаю, який просто хоче спокійно жити в нашому місті, в нашій країні, не буде приїхати ніколи. радикальных действий, кем бы это ни, ни был человек, представитель какой-то организации, которые пытаются радикальными методами привлечь себе внимание или завоевать, себе какие-то бонусы, авторитеты и все остальное. По ситуации, по ДКП происходило, ну, прежде всего, органы наши должны дать четкую оценку в рамках Уголовного кодекса действующего, потому что статьи Уголовного кодекса никто не отменил, они действуют по теперешний день, и все должны привлечены к ответственности за данные совершенные правонарушения и преступления в том числе. Висловився все Виталий Залужный из привода на активистов. То, что было у нас нападение на э, господина Штефана. В данной ситуации было там применено взрывное, я понимаю, взрывное устройство, никто не пострадал, ущерба такого не было ни причину. То же самое нападение на представителя правого сектора. То есть очень много вопросов возникает. Ну а по последнему факту... Вот я для себя чисто просмотрел те тенденции, те сведения, которые есть в информационных средствах массовой информации. Тот же самый канал, который публиковал заметку по нападению на активистку города Криворога, написал, что на происшествие было совершено в 20.30, насколько я помню. И тут же публиковал фотографии, которые электронный регистратор зафиксировал время 20.36 у ну, меня задались вопросы как правоохранителя, каким образом съемочная группа или корреспондент оказался на месте происшествия через 6 минут после совершения, до прибытия милиции и скорой помощи. Любой человек предпочитает жить в стране, в городе, где соблюдаются законы и которые действуют для всех, независимо от того, является ты чиновником, простым рабочим, шахтером, пенсионером, роли не играет. В этом задача всех, всех людей, всех, которые живут, работают в этом городе.